Ну вот, разбили лагерь. Пытаемся развести огонь с помощью газовой плитки. Все сырое, очень тяжело разводить. Несколько дней просто вот на улице 0 плюс. Все сырое. Набрали хвороста. И все равно не горит. Хотим поесть макаронов, картошки испечь и поехать домой. Но я чувствую, у нас ничего не получится. Что-то мы делаем не так. Что мы делаем не так? Не знаю. Ну да, ветер не утихает вообще. Сколько уже можно? Хворост и тот сырой. Сейчас сожгешь пластмасску, ты куда валишь-то? Тут вот пластмасска, ты ее сожгешь. Крутилка, это регулятор. Хворост прогорел, он, а сырой он весь ничего не горит. Но у нас есть железные кружки, мы можем в них подогреть воды себе и поесть. Сейчас будем, наверное, так и делать. Все, потратим. Хоть полоску сделать.